Спасибо большое, Рэм проводил, но дальше я пойду. Ну ладно, иди, Флаг. Спасибо большое тебе, удачи. Тебе тоже удачи. Ну ладно, я пошел. Удачи тебе, спасибо за все. Ваше Величество, где вы были? Неважно, своими делами занимался. Короче, мы сделали несколько законов, вы должны все это прочитать и принять. Ладно, давайте список, что-нибудь придумаем. Какого хрена вообще Флаг ничего про себя не рассказывает? Рассказал бы, лучше бы стало. Но нет же. Но ничего, на следующую ночь я точно узнаю про него хоть что-то. Я придумала, что мне делать! Мир готова захватить! И вам у меня все поработить! Я превращусь в Манаса и буду притворяться королем до заколения! Вот и превратилась! Теперь нужно сделать его голос! Я король Манаса! Мне так нравится быть королем, я пойду. Знаешь что, Флаг, тебе пора рассказать немного больше о себе, чем я знаю. Но зачем тебе это? Ты же знаешь, как меня зовут, и мы дружим. Да, дружим, но я только знаю твое имя и все. А где ты живешь? Кто ты вообще? Ладно, давай переменим разговор, раз ты так хочешь. Ты, кстати, знал то, что наш король-государь, блин, наш император хренов совсем обезумел? В смысле? Ну, короче, наш император Манос говорит то, что теперь миром будут управлять лемурзоны и кроколекторы всякие. Короче, он совсем обезумел. Как он мог обезуметь, если я тут... Ничего. Флаг, ты что-то, по-моему, мне не досказываешь. Да реально, я ничего, просто в шоке от того, что наш король обезумел. Но ты это так говоришь, как будто... Да ничего, я не знаю. В общем, все, пойдем дальше выполнять нашу цель. Это моя вина, это моя вина, это я виноват. В чем ты виноват? В том, что наш король стал таким, это моя вина. Да ты тут при чем? Ты со мной все это время. Я знаю, что я не смогу скрывать от тебя это вечно. Флаг? Ты что? Рэм, сейчас то, что я тебе скажу, только ты, пожалуйста, не паникуй. Ладно. Ну все, чувствую, мне конец. Я есть король Дашекляндии. Так, пожалуйста, не паникуй. Так ясно, я нафиг сплю сейчас. Или Флаг, ты хочешь мне реально тереть мозги? Ты в курсе, что король там сидит, а мы здесь? Так ладно, если ты король, то я зубная фея. Сейчас повыру тебе все зубы. Стой, не надо, пожалуйста. А вот чем ты мне докажешь, что ты король Дашекляндии? В принципе, я сам могу проверить, король ты или нет. Итак, какой закон установил король Дашекляндии в 1900-халбдфахандовом году? О, я помню, я запретил запрет на охоту молока. Реально, король. Короче, давай отойдем в другое место. Ну и что прикажете делать? Какого?